Спорті є поняття траєкторія руху. Це відстань від початкової точки до кінцевої. Вона може пролягати поверхньою води, повітря або землі. Головне завдання спортсмена наповнити змістом цю траєкторію, аби досягти необхідного результату. Власне, спортивна журналістика і є відслідковування всіх цих траєкторій спортивного руху. Доброго дня! Це спортивний інтерес, щотижнева програма про Харківський спорт. Ігра на руках болімінія була хороша. Атакували, проходили. Немножечко в конце уже начали проигрывать схватки. В конце мы все-таки соперника схваткой задавили. Жалко, что не положили попытку и пропустили. У нас на Кубке Области выступают все возраста. Для того чтобы развивались, дети младше смотрели на старших. Сложным моментом был накат в стойку Кулбэт в... Руки okay Ты боялся на тренировках, а Соня уже победила свой страх. Харьков был в простое, и мы буквально за месяц просто подготовили команду на чемпионат Украины. По дистанции были мысли только о том, чтобы как можно дальше уйти вперед. Мы на тренировках превосходили время мировых команд. Все-таки нам нужны в Харькове взрослые победы. У Новій Каховці мав місце фінал Кубку України зі стрільби з лука. У класичному виді зброї Харківська область має бронзу, що її здобула чоловіча команда у складі Віктора Рубана, Микити Кравчука та Артема Мелихава. За нічийного рахунку в перестрілці Харківці здобули звитягу над сумськими лучниками. У блочному виді зброї чоловіча збірна Харківської області у головному фіналі перемогла Київ з рахунком 224-222. Золотими призерами стали Вадим Головко, Олександр Соколовий, Юрій Дорошенко. У особистих змаганнях чоловіків класиків Володимир Каменський. поступився в бронзовому фіналі, як і Соколов у блочному заліку. На Львівському вілатреку відбулася національна першість серед всіх вікових категорій. У змаганнях еліти харків'яни залишилися з двома срібними медалями. У командному спринті їх завоювали Владислав Денисенко, Михайло Ярослав Дудко і Андрій Білогуб. Особистий спринт Дудко закінчив на третьому місці. 17 разів харків'яни ставали кращими в молодших категоріях. Лідери за кількістю нагород Богдан Данильчук, Ігор Швайка, Алла Білецька, Анастасія Євкоце юніори, Валентин Кабашний, Данило Киріченко і Софія Трупчанінова. Юнаки і дівчата. Всього з чемпіонату харківські велосипедисти. привезли 17 золотых, 13 срібних и 8 бронзовых медалей. Гонщики клубу Лідер виграли нагороди п'ятого етапу чемпіонату України з картингу в класі «Ротакс Макс. Всесвітний залік проводиться з 1998 року на машинах двотактні двигуни об'ємом 125 кубічних сантиметрів з рідним охолодженням, рівновісним валом, водяним насосом, стартером і відцентрованою муфтою. Комбінація останніх двох вузлів дає простоту і надійність важливу для картингових перегонів. П'ятий етап змагання «Ротакс Макс Челендж Україна відбувся в Полтаві у самому швидкісному розділі Шифтернешіанал. Кращим став харків'янин Андрій Одиниця, его одноклубник Микита Фурніка посів друге місце, Кирило Абсалямов – п'яте. Каменському відбувся фінал Кубку України з водного полу серед чоловіків. збірна Харківської області кваліфікувалась в фінал, де їм протистояли діючі чемпіони Львівське Динамо. По ходу зустрічі харків'яни вели в рахунку, але загалом поступились 7-10. Найрезультативнішим в харківському складі став граючий тренер Володимир Войтенко. Він тричі засмучував галкіпера суперників. В бронзовому фіналі ще одна харківська команда НТУ ХПІ здолала Маріуполь 4-2. Тут тричі відзначився у воротах маріупольців В'ячеслав Скрипнік. По закінченню дорослого кубку в тій же воді почали Кубковые змагання юнаки. Завершили змагання першого етапу чемпіонату України з регбі 15 серед чоловічих команд Суперліги, що проводились в одне коло з рандомним призначенням господарів. Далі команди гратимуть по одній зустрічі за медалі. Зокрема, Харківський Олімп, що посів перше місце, зіграє за золото за одеським кредо 63 на полі суперника, адже матч регулярного чемпіонату відбувся у Харкові. Тоді Олімп переміг з рахунком 46-23, Ця різниця враховуватиметься під час фінального поєдинку. За третю позицію сперечатимуться Поділля з Хмельницького і ще одна одеська команда політех.

лига – это 6 команд. Мы перед этой игрой были на пятом месте с четырьмя турнирными очками. Один круг, все с каждыми сыграли по одной игре. Кого больше очков, тот и победил. То есть в каждой игре нужна только победа. Сейчас Техас это что? Это молодые пацаны, и сейчас в Техас некоторые пацаны приезжают из Днепра. В Днепре команда развалилась, они сейчас не играют, и они помогают нам. То есть у нас, грубо говоря, сборная Днепра и Харькова. Наша команда сейчас представляет из собой сплав старших юношей с перешедшей в молодежный состав. Средний возраст команды 17-18 лет. Себя я не беру, потому что если я возьму свой возраст, команда будет сразу возрастней. Наша задача, грубо говоря, просто перейти из юниорского во взрослый уровень. Мой первый год, это у нас третья игра на этом уровне. Сыграли мы ее на данный момент. То, что могли на поле, мы сделали. Ошибались. Видно, что еще игроки не взрослые. Где-то нет стабильности. Но мы над этим работаем. В этом году у нас нет задачи выигрывать все игры. Мы только лишь переходим на этот уровень и учимся играть среди взрослых команд. Сегодня мы не показали структуру, сегодня мы у нас были проблемы в статике. Но проблема опять же, потому что у нас очень молодая команда. У нас возраст, возраст игроков первой линии 18 лет против э, таких взрослых игроков тяжеловато. И вообще у нас вся схватка была практически сегодня 17-18 лет. Поэтому немножко нам было тяжеловато. Ну, ничего дело наживное. Впереди зима, впереди вся еще жизнь, все еще впереди. Но в конце, тем не менее, мы. Показали, что мы работали над физической подготовкой. В конце мы все-таки соперника схваткой задавили. Жалко, что не положили попытку и пропустили. Игра на руках более-менее была хорошая. Атаковали, проходили. Э -э, немножечко в конце уже начали проигрывать схватки, когда поменялась первая линия. Ну а в целом более-менее нормально сыграли. Это нужны постоянные тренировки, чтобы была сыграна слаженность и понимание между игроками. Так очень тяжело. Когда две команды из двух городов очень тяжело настроиться на игру и сделать какой-то хороший результат. Логика развития сегодняшней игры, скорее всего, вот отсюда же, да, когда сначала проигрывали и в конце вырвали победу. Ну, больше всего, что да. Начали больше друг друга понимать и как-то что-то получилось, скажем так. Две игры киевских осталось. Это Киевский политехник и Реблс Киевский. Одна игра на выезде с политехником на следующие выходные. И через две недели играем с Реблсом здесь. У спорті і житті іноді доводиться чути вираз акробатичні кульбіти. Як зазвичай він використовується у комічному значенні, але насправді спортивна акробатика це дуже серйозна і дуже видовищна справа. которые отборочные соревнования на Кубок Украины, который пройдет в Виннице. Здесь участвуют все возраста, но поедут только взрослые, начиная с 12 лет и старше. У нас на Кубке области выступают все возраста. Для того, чтобы развивались, дети младшие смотрели на старших, на них равнялись. Ну и стремились к уровню мастерства, которое показывают старшие дети. Больше обкатать новую программу, подготовиться к соревнованиям во Львове, которые в ноябре, там уже среди юниоров как бы немножко набраться опыта. Конечно, готовим программу свою, а там уже как пойдет, как говорится, дети как соберутся, выполнят свои элементы. В принципе, взрослые у нас как бы уже опытные, но не все от нас зависит. Немножко еще от судейства, которое ну, не совсем бывает объективным, к сожалению. У нас Оно не объективным только в Харьковской области или такое? Оно не объективное в принципе? Не, ну там есть, как говорится, элита, которая вне конкуренции, а остальное уже как бы все равны. ездили на неделю, был чемпионат Украины среди на Киев. Мы... У нас не было соперников, мы выступили на первое место. Мы выступали то же самое, что и сегодня. Элементы мы выступали по Этчикам. Сложно они, потому что нужно ну, долгое время тренироваться, чтобы э, смочь выполнить данные элементы. Китайский хват у нас есть. Вальтиш, вальтиш мы делаем, это во второй композиции. Первым первой мы делаем пирамиды. Каждая празднова называется. Выступать вот без соперников это тяжелее или легче, чем соперник? Это ну, не такое удовольствие, как у кого-то победить, там, ну, об, об, ну, обогнать там, в чем-то. Это как просто прийти и на тренировку и просто танцевать. Нет ну, никаких ощущений. Очень нервничаешь при соревнованиях, и вы иногда боишься, что что-то не получится. И очень нервничаю, ну, из этого очень нервничаешь. Но бывает такое, что в соревнования, на ты больше постараешься на тренировке, и побьешь какие-то свои рекорды, потому что ты боялся на тренировках, а Саня уже победил свой страх. Сложным моментом был накат в стойку, кулбет в руки и бранш. Как его сделали? Ну, все одинаково, хорошо было. Мы сначала должны были ехать по КМС, но резко, знаешь, что надо ехать в Киев, и мы за неделю с КМС сделали 11.16. Этого, в принципе, было достаточно, потому что КМС сложнее, и мы сделали легче работу. Поэтому было достаточно. Чем отличается работа в паре с девочкой от пары с мальчиком? Он сильнее, я с ним легче, он меня словит везде. А с девочкой ну, не так, слабее, она накидает. наши дети хорошо, программы выступали по h программе это 11-16. Мужская группа заняла первое место, то есть чемпионы Украины. Смешанная пара и тоже стали чемпионами Украины. Женская тройка тоже выступала по h программе заняла пятое место, но результат они улучшили тройка, чем, например, в прошлом году. По делу оценки или не совсем? Нет, были оценки по делу, то есть меня полностью удовлетворило судейство. В этом году это было достаточно объективно. Хотелось бы от детей больше усилий, больше работы. Карантин, конечно, у нас немножечко подвел, но будем стараться. Это огромнейший простой для нашего вида спорта. Такой простой – это дети, ну, практически с нуля, например, дети группы начальной и базовой подготовки, они начинают просто с нуля. То есть дети специали группы специализации – это, конечно, им немножко быстрее восстановление, но, к сожалению, карантин дал свои минусы. Были все в равных условиях, но, например, залы у кого-то «В городах они были открыты. Это наши высокие потолки, это проблема города Харькова для нашего вида спорта. Например, Винница, они работали в зале, Покров работал в зале, Кривой Рог тоже работал в зале. Харьков был в простое, и мы буквально за месяц просто подготовили команду на чемпионат Украины. Более 10 лет назад у нас у спортивных акробатов исчез свой дом, свой спортивный зал. И 8 лет назад здесь на базе педуниверситета мы создали секцию гимнастики и сюда забрали тренироваться в сборную области по спортивной акробатике. Процесс обучения новым элементам у нас хромал, скажем так. У нас не было дополнительного вспомогательного оборудования, то есть лонжи. В этом году благодаря проректору по социально-экономическим вопросам педуниверситета Надежды Гордеевны Жуковой нам разрешили повесить лонжу. До этого всего два раза в неделю, по субботам и воскресеньям, спортсмены тренировались на базе ШВСМ, где была единственная в Харькове лонжа. Ребенок два дня тренировал новый элемент, потом на пять дней он выпадал из процесса обучения этому элементу. И, приходя через неделю опять в зал, мы начинали процесс обучение новым элементам с чистого листа. Когда тренируется четверка акробатов, четвертый находится на очень приличной высоте. И когда он оттуда падает, его очень тяжело страховать. Двойные сальто, когда учат в паре дети, один другого толкает, и тот, который ребенок летит, элемент, он уже не боится того, что он упадет, получит травму. самый обычный вид лодки для нас. Просто что он немножко тяжелее, чем без рулевого, потому что тебе надо тащить еще человека одного. Может сидеть или мальчик, или девочка. В этом плане там без разницы. Нам повезло, буквально за час до нашего старта была плохая погода, но к нашему старту уже стало легче. Был встречный ветер, встречный, но не сильный. Это усложняло греблю, и время, естественно, чисто физически становится хуже, но как для нас, так и для соперников было тяжелее. Если догоняют соперники, то ты это видишь, и ты стараешься удержать их на таком же расстоянии. Ну и а вообще по дистанции были мысли только о том, чтобы как можно дальше уйти вперед. Ребята воспитывались сначала в школе э, с дешевфет и потом передали их в училище. Э, хорошие тренировки, хорошее питание. Мы достигли таких результатов. Тренер всегда ожидает этот результат. Ну, ребята поддержали мои надежды и оправдали их. Они показывали время, э, которое отставали на 2 секунды от мирового результата. Мы на тренировках превосходили время мировых команд, вид. Он давно уже существует, просто сейчас его сняли с олимпийского вида. Но все равно соперничество то же самое и работа еще сильнее, потому что нужно вести рулевую, которая весит 55 килограмм. каждый день и становится. Поэтому на самом деле удивили и приятно удивили. Молодцы, что все-таки показали себя, на что они способны. Хотя же время было очень такое тяжелое, смутно, карантин, подготовка была непонятная. Я говорю, во многом все-таки состоялась она все-таки в характере. Поэтому это, знаете, когда вот есть такое непонятное сбой в тренировочном процессе, тут всегда вот именно добавляет победе, успех именно вот качество волевые, характер, дух. Поэтому молодцы, очень приятно. И дай бог, чтобы они дальше себя проявляли именно переходный момент от юношек к молодежи, к молодежи к взрослым. Все-таки нам нужна в Харькове взрослые победы. Были у нас победы, у нас был чемпион мира даже, по-моему, лет 15 назад. То есть как бы были, ну, на самом деле, это уже много времени прошло, и сейчас, конечно, это приятно, что это отделение себя проявляет, это отделение и с набором, и настолько оно ну, активно работает, поэтому их не труд, видите, не напрасно. То есть, когда есть идиллия, когда есть сплоченность коллектива, есть работа плодотворная, она рано или поздно всегда выйдет именно в успех. Завдячуючи Рене Декарту, ми знаємо, що таке система координати своє місце в ній, але принада в тому, що нічого не заважає посісти місце вище від початкового. На цьому все радий бачити кожного з вас. Підписуйтесь, подобайте і коментуйте. Шануємося!